Так. Сейчас мы тут все настроим. Ассаламу алейкум. Добрый день, друзья. Сегодня 25 марта 2024 года. С вами снова я, Аслан Арцуев, на канале в YouTube Reality и на канале в TikTok Аслан Арцуев. 16 часов 48 минут по Берлину, соответственно, 17 часов 48 по городу Джохару. Друзья, я вас всех приветствую. Я вас всех приветствую. Так, сейчас немножко выпрямлю камеру. Так, друзья, давайте, как обычно, мы начнем с сообщения от Генерального штаба Вооруженных сил Украины о потерях оккупантов, русских оккупантов на территории Украины. Давайте сперва я вам сообщу эту информацию, а потом мы приступим к основной информации, которая сегодняшний наш стрим называется «Пытки предполагаемых инструментов гостерроризма в Крокус-Сити Холл». Итак, за прошедшие сутки уничтожено 640 оккупантов, 11 танков, 25 боевых бронированных машин, 22 артиллерийские системы, 3 РСЗО, антиаэркрафт, точнее, РСЗО-0, 29 БПЛА, 18 крылатых ракет, 47 автомобильной техники и цистерн, и 7 спецтехники. Друзья, что за прошедшие сутки уничтожено 640 оккупантов. Убито и раненых 640 оккупантов. Но и такое происходит каждый день. И за прошедшие сутки убито, на самом деле, меньше, чем обычно. Около 1000 убитых и раненых русских оккупантов, российских оккупантов, которые находятся на территории Украины, уничтожается. Каждый божий день. Но вот те события, которые развернулись на МКАДе в Подмосковье или на границе с Москвой и Подмосковье, в Крокус-Сити Холл, где террористы убили 137, сейчас сообщается, 137 граждан России, граждан, там разные национальности есть, в том числе там есть и чеченец, говорят, это был один из охранников, который пытался помешать им, террористам, убивать людей, и он тоже погиб. 137, вот исходите из этой цифры, там около 150, по-моему, или 200 человек раненых, там, получивших там разные травмы. Каждый божий день 640 убитых. Это минимально сегодня в Украине то, что происходит. Но события нам интересны. Почему? Вот именно то, что связано. Во-первых, в Украине тоже гибнут мирные люди. Россия обстреливает, не только воюет против солдат, она больше воюет и обстреливает мирные города, мирные кварталы, разрушает дома, разрушает роддома. Россия всегда так ведет войну, именно так она вела в Чеченской республике Ичкерия, именно так она ведет везде, где только она может. Нам рассказывают сказки, что русские считают украинцев братьями, и поэтому они якобы не бьют там. Есть один такой Скотт Риттер, по-моему, есть, который ездил там к Кадырову, там в Чечню. Один чувак, он рассказывает, что никогда Россия не применит ядерный удар, не нанесет ядерный удар по Украине, потому что они реально считают их своими. Я не знаю, Скотт Риттер, где он там увидел своих там, но то, что творят русские оккупанты на украинской земле, они то же самое творили и в Чеченской республике. Никакими братьями они нас не считали, никакими братьями они не считают украинцев. Это всего лишь риторика для обмана таких полезных идиотов, как Скотт Риттер. Либо же Скотт Риттер умышленно так это говорит, понимая, что он лжет. Ну, это другая история.
Я вас всех приветствую. Ва алейкум ассалам. Иван, Сансей, Шамсад, Шавига. Всех, друзья, я вас всех приветствую. Вот давайте поговорим о тех событиях, которые происходят. С такими братьями врагов не нужно. Не говори, не говори, не говори. Так, как раз поэтому применят. Да-да, не говори. Вас только цитировать. Мне здесь ничего и говорить не нужно. Вас можно просто цитировать, и все будет ясно. Так, дело в том, что мы, наверное, все наблюдаем за теми событиями, которые сейчас происходят с террористами, которые совершили это ужасное злодеяние, по крайней мере, подозреваемых в терроризме. Нельзя как бы утверждать, что это они, но и исключать, что они не принимали участие. Я пока еще остаюсь на своей версии о том, что эти люди не единственные, которые принимали участие в этом террористическом акте и являются инструментами государственного терроризма. Государственный терроризм – это действие, когда государство с целью запугивания населения, как уже на России это уже заведено, это такая путинская, КГБшная такая практика распространенная, государственный терроризм, когда запугиванием, уничтожением, страхом русские управляют своей страной, русские власти управляют своей страной. Как-то так. И эти люди, вот эти таджики, вот эти молодые люди, которые задержаны, и мы все видим, каким жестоким образом обращаются с этими людьми. Одному отрезали ухо, другому выбили глаз, их избивают и так далее. Кому-то может показаться, что это там что-то из ряда вон выходящее, там, ну не может быть этого, там, как бы, ну они заслужили это, кто-то скажет, потому что, ну реально те убийства, которые совершались в Крокус-Сити Холл, ну они не поддаются вообще ни одному человеческому нормальному пониманию, описанию, просто ни психика, ни логика не выдерживает всего вот то, что там происходило. Но нужно понимать, что это обычные ФСБшные, ментовские, ГРУшные методы. И вот эти таджики, ребята, при том, что они очень жестоко запытаны, эти подозреваемые ребята, они еще очень даже в хорошем состоянии. Как бы вам это ни казалось странным с моих уст, я вам скажу, что то, что творит российская вот эта машина насилия, это не поддается никакому описанию. Этих людей еще просто нужно показать, поэтому их еще так до конца не запытали. Там, кому-то глаз там, всего лишь, да, скажем так, выбили якобы при задержании, кому-то ухо отрезали и хотели его вскормить этим ухом. И это кажется, как бы, ну, таким из ряда вон выходящим. Я вас заверяю, друзья, я как правозащитник, как чеченец, который огромное количество дел и читал, и смотрел, и занимался, могу сказать, что это детские шалости. Российские спецслужбы, ФСБ, ГРУ, Главное управление Генерального штаба, другие разные их убийцы и садисты вытворяют такое, что люди умоляют, чтобы их убили. Они упрашивают, они плачут, стоят на коленях и умоляют, чтобы их казнили как можно быстрее. Бьют током так, что из глаз, из ушей, из носа, из всех отверстий выходит кровь, все, что в человеке есть, начинает все это выходить. И это продолжается на протяжении суток, недель это может продолжаться, меняя друг друга, не давая человеку умереть. Как только он теряет сознание, они приводят его в состояние, колят ему специальные такие лекарства, чтобы он не умер, и при всем при этом чувствовал боль.
обливают водой, раздевают догола, вытаскивают кишки через что только возможно. Ну, короче говоря, отрезают, отпиливают руки, зубы, выковыривают глаза. Ну, это невероятно просто. Вот это все, я сейчас даже не вспомню вот все эти вещи, которые мне лично люди рассказывали, которые непосредственно находились, а, свидетелями были, как, например, жену, молодую девушку, сжигали перед ее мужем за то, чтобы он там сдал своих товарищей по сопротивлению, по борьбе, там, партизан и так далее, и так далее. Или подозреваемого в том, что он является партизаном или пособником чеченских или кавказских партизан. Сжигали жену, насиловали. Русские террористы разрезали живот человеку, брали за голову жену, уже другой случай, и туда голову макали этой женщины. Ну и все случаи там насилия, унижения, оскорбления. Это, ну, просто невероятно, что делают. Поэтому я лично ничему не удивлен. И я себе зарекся, что в живых, все, конечно, в руках Всевышнего, но в живым я этим ублюдкам никогда не попадусь. Да, мула. Но, как говорится, если они захотят, конечно же, они имеют такие возможности, в том числе здесь, в Германии, и взять человека, и живым захватить, и там вывести его. Даже были случаи, когда они отсюда, из Европы, человека в дипломатическом почте, в чемодане перевозили на территорию своей фашистской Русни, и там уже подвергали его пыткам, там, и так далее, и так далее, и так далее. На мой взгляд, вот те события, которые сейчас происходят, вот произошли в этом Крокус Сити Холл, я не могу, конечно же, утверждать, что эти люди еще они только лишь предполагаемые, только лишь они подозреваемые, и в соответствии с презумпцией невиновности я не могу называть их виновными, но я предполагаю, что эти люди стали инструментами государственного терроризма, и также я считаю, что они были не одни, которые совершали вот этот акт. Дело в том, что их выпустили, им разрешили выехать, и специально направление в сторону Украины. Это нужно было сделать для того, чтобы связать вот этот акт терроризма с Украиной. И именно поэтому я абсолютно еще больше убеждаюсь в том, что за этим стоят российские спецслужбы. Хотя российские спецслужбы распространяют информацию, что это Украина, что это западные там страны делают, что Америка якобы раззнала она, то и она к этому причастна. Это не так, абсолютно не так. Ни Америка, ни Украина никогда не были замешаны в подобных вещах, в отличие от фашистской России, которая своих граждан в 99 году, не только вот взрывы домов, вот самый известный случай, после чего Россия вторглась на территорию суверенного, независимого чеченского государства, были еще огромное количество террористических актов, где использовались чеченцы. Например, брался какой-нибудь человек в плен, захватывался какой-нибудь человек в плен, и потом его соратников, его друзей вынуждали. Такое же было в Украине. Вот недавно, когда вынуждают тех соратников, тех побратимых того, кого пленили русские террористы, совершить какой-нибудь террористический акт. По факту, да, вот вас просят, например, вот вашего бойца чеченского, например, взяли в плен ФСБшники, там пытают жестко, вы все это знаете, вам приходит информация, что он уже умирает от пыток, и что быстрее или убейте его, или что-то сделайте. И вы хотите что-то сделать, и вам говорят, ну пойдите, положите там сумку на вокзале где-нибудь, например.
И человек идет, кладет, например, эту сумку, происходит взрыв, там погибают люди. Ну, все, человек засветился, он уже становится террористом, его разыскивают, его ловят, ему тоже дают пожизненно и так далее. Но по факту чеченец пошел в Россию и положил сумку. Но для того, чтобы эту сумку он следствие утаивает, и мы не узнаем об истинных заказчиках этого террористического акта. Следствие утаивает от нас, что их заказывал положить эту сумку, например, какой-нибудь офицер ФСБ. Точно так же было в Украине. Помните, когда были пленены азовцы, украинцам, ну, их сожгли сперва, несколько человек их жестоко сожгли, вы помните. Это все делают люди Патрушева. Это излюбленные методы Патрушева. У него есть и вот эти военные ГРУшники, и там и ФСБшные исполнители, там Росгвардия тоже очень отличается вот этим своими пытками, своими убийствами. И тогда украинцев, когда пленили, есть одна такая журналистка, даже ее трудно журналисткой назвать, но она якобы беспокоилась, это украинская журналистка, которая якобы беспокоилась о украинских вот этих азовцах, пленных, которые находились там у русских в плену. И им украинцам предлагалось захватывать чеченцев, живущих в Украине, связанных с Кадыровым якобы. То есть пророссийских чеченцев, которые очень уютно себя чувствовали в Украине. Украина была половина просто ватной, пророссийской, и чеченцев она преследовала, а вот эти пророссийские чеченцы себя хорошо чувствуют. А нормальные чеченцы преследовались, выдавались и так далее, и так далее. И тогда вот у меня есть на моем YouTube-канале, это видеозапись, где они разговаривают с Фейкиным, она разговаривает и говорит, что нам сделать, как нам быть, и Фейкин намекает, что нужно взять Марк Фейкин, боевик, бывшего осужденного Гаагским трибуналом Радка Младича, как мы знаем, снайпер, боевик Марк Фейкин. Ну, Фейгин на самом деле. И вот такими методами мне тогда пришлось сделать видеоролик, я об этом начал распространять, потому что, во-первых, пророссийские, если люди, этого недостаточно, с таким же успехом можно русских хватать, везде полно в Украине пророссийских русских, пророссийских украинцев можно хватать, обязательно хватать чеченцев не обязательно, на всякий случай. Плюс это был бы репутационный очень сильный удар по Украине, которую всегда пытаются подвести под то, что она является там преступной, не соблюдает гуманитарное международное право там, и так далее, и так далее. Вроде бы все делается таких благих, святых, можно сказать, целей, да, чтобы спасти своих братьев, товарищей, которые подвергаются жесточайшим просто пыткам. Их жены, матери умирают от сострадания, боли. И товарищи, братья, друзья вот этих пленных смотрят на жен, на сестер, на матерей своих товарищей, которые подвергаются в русском плену, патрушевском, ФСБшном плену. И идут на такой шаг, да, и ты ему не докажешь, ты его даже не остановишь, если он на это пойдет. В конце концов, он воюющий человек, плоть его уничтожать нужно, его нужно ликвидировать, чтобы остановить. Вот на таких вот вещах строится вся система КГБ, СССР, ФСБ. Понимаете? Вот именно так они занимаются подставами, пытками и так далее. И вот, чтобы вот эта ситуация получила развитие, мне кажется, их специально выпустили, вот этих террористов, разрешили им отъехать. Плюс тем другим террористам, которые там находились, бесспорно это было не 4 человека, бесспорно на такой огромный объект, в таком большом количестве, в
таком большом здании, что вот так перемещаться, бегать и всего лишь 4 человека, ну так не может быть. Потому что даже по выстрелам можем предположить, что здесь вот эта группа из 4 человек находится в одном месте, и происходят, слышны выстрелы далеко в другом месте. Мы видели видео, я сегодня даже это видео смотрел, но вчерашнее, по-моему, где одна из потерпевших, которая находилась в этом здании, женщина говорит, что видела 5-6 террористов. Один мужчина рассказывал, сейчас я уже не могу найти эту запись, что было около 20 террористов. И я полагаю, что вот эти 4 таджиков, вот этих молодых ребят, которые были, вероятно, какое-то отношение имеют, являются инструментами вот этого государственного терроризма, который на самом деле является преступлением против человечности. И причем это не первое преступление, которое против человечности, которое совершает ФСБ, Патрушев, Путин. И вот этот, их миньоны из Главного управления Генерального штаба, ранее известного как ГРУ. И вот эта система, которая сейчас развивается, мы наблюдаем, как берут их в плен. Я почему считаю, что они причастны, это тоже нужно в какой-то степени объяснить, потому что вот эта жестокость, которая к ним применяется, к вот этим подозреваемым в этом терроризме, она имеет 2 стороны медали. Во-первых, она удовлетворяет садизм определенной части русского общества, которым нравится, когда вот так наказывают, там режут на куски, от этого удовольствие получает. Это есть определенная часть, причем такая добрая такая часть, я вам скажу, в объемном смысле, добрая часть российского общества, которым нравится вот этот садизм. Они почему-то никогда не проецируют его на себя, когда кого-то видят, что пытают. Они не думают, что завтра они могут оказаться в этой же ситуации. И второе, запугивание людей, населения России, показать, что вот эти методы мы уже делаем открыто. Все, мы вот это будем творить открыто. Теперь можно любого человека обозвать террористом. Еще не было решения суда, еще ничего не доказано. Возможно, есть видеозаписи, мы видели видеозаписи, где лица закрыты, и по одежде, по телосложению можно предположить, что вот эти 4, которые стреляют там с автомата, потом режут горло раненому, умирающему человеку, можно предположить, что определенно, что эти люди могут быть похожи на этих людей. Но пока мы этого утверждать не можем, но можем мы однозначно утверждать, что этот акт террора совершен государством, Россией, по отношению к своим гражданам, террористической бандой ФСБ, вероятно, при помощи таких разных каких-нибудь частных военных компаний, каких-нибудь вагнерцы, там, кто у них там, они еще были, Шторм З, там, ну, их полно, их, которые, этих садистов, на России найти полно. Именно этим объясняется то, что не было никакого штурма, и им дали уйти, И этим объясняется вот этот откровенный садизм, что в какой-то степени эти ребята, которые сейчас задержаны, имеют отношение к этому, потому что ну так и демонстративно отрезать ухо, пытать людей там и так далее, это говорит о том, что завтра нам могут предъявить такие убедительные доказательства, что вот да, они там участвовали. Но это нисколько не отрицает и не освобождает от ответственности руководство ФСБ, руководство фашистской России о том, что они стоят за этим террористическим актом, что они провели его, используя вот этих, или может быть они присутствовали, или же, может быть, они не присутствовали, там просто где-то в переписке замечены. Но сам факт, то, что инструментом государственного терроризма и непосредственно государственный терроризм – это атака на Крокус Сити Холл. И будем, давайте наблюдать. Очень много я
а, читал, смотрел высказывания людей за прошедшие вот эти сутки со вчерашнего своего стрима. Очень много полезного, очень толкового услышал, увидел. И давайте обо всем об этом поговорим, друзья. Давайте поговорим. Так, давайте почитаем ваши комментарии. Так, ИГИЛ анонсирует новый теракт России, угрожает лично Путину. Иранские СМИ. По их заявлениям, это месть за пытки членов организации. Очень интересно. Максим Юрьевич, это вы можете скинуть ссылку мне, чтобы было более... Да, это очень интересно. Конечно же, как мы в первый же день после теракта сказали, что теракты будут продолжаться. За этим стоит российское государство. И теперь вот объясняются, дополнительно появляется объяснение тому, почему вот отрезали ухо, почему так жестоко отнеслись к этим подозреваемым. Это еще может свидетельствовать о том, что будут новые атаки терроризма, и они как бы дают мотив следующей атаки для ИГИЛ. Хотя для вот этой первой атаки особого мотива им нужно, необходимости не было, в принципе. Могли бы без предупреждения начать. Но Россию сейчас, как в 99 году, когда Путин с Патрушевым взрывали тех, кого они по Конституции должны были защищать и охранять, то есть своих граждан. Но русские это терпят, им главное, что они любят Путина, и они готовы не только убийство своих женщин, детей и матерей, они готовы, я не знаю, на все. Ну, что еще больше, если они согласны на то, что их убивают. Вот у нас тут есть наш старый подписчик, наш друг, который говорит, что когда он спросил русскому, доказал русскому, что ты знаешь, что теракты в 99 году в Рязани совершили ваши спецслужбы для того, чтобы обвинить нас и на нас напасть. Он говорит, ну для того, чтобы было меньше жертв, нужно, видимо, было применить такие методы. Но с этим населением и с этой психологией людьми, конечно же, можно творить все, что угодно. И, по всей видимости, будут творить все, что угодно. Я вас всех поздравляю. Всех мигрантов, проживающих в России, я призываю покинуть как можно, если вам есть куда уехать, уезжайте, бегите с этой страны. Все остальные, ну, не знаю, запасайтесь или готовьтесь к сопротивлению, или же запасайтесь продуктами и тоже где-то прячьтесь и растворяйтесь. Ну, как-то так, друзья. И мы тогда еще в первый день сказали, что это будет продолжение, потому что одного террористического акта недостаточно. Психология человека, если произошел один террористический акт, это такой эксцесс, такое из ряда вон выходящее событие, которое, особенно если пойманы террористы, задержаны, сейчас их жестоко пытают, то уже, ну, вроде бы можно расслабиться, все решено. Но если это будет вновь и вновь повторяться, и когда вы знаете, что произошел, как было в 99 году, сперва были такие мелкие взрывчики были, там метро взорвут, там автобус взорвут, троллейбус взорвут, там еще что-то подорвут, переход там взорвут. А затем уже помощнее пошли взрывы, теракты. И вот сейчас, по всей видимости, это тоже будет, должно быть, по идее, вот так эскалироваться, набирать массу, как говорится, чтобы больше и больше было террористических актов. Потому что когда произойдет второй террористический акт, а он должен произойти с интервалом, как если исходить из 99 года, ну, не больше 3-4 дней тогда проходило, но мы должны исходить там, ну, может, неделя, 2 пройдет, чтобы народ чуть-чуть успокоился, и бам, еще один раз. Потом раз опять, ну ладно было, потом бам, еще раз. Но это должно происходить так, чтобы народ не успел прийти в себя. И таким образом накручивается вот эта волна страха, что люди вгоняются в панику, в истерику, и они становятся послушны, абсолютно послушны. Потому что, ну что они сделают после того, что они запуганы, их воля сломлена. А это очень важно. Сейчас в Украине у российских оккупантов дела идут очень отвратительно.
Все бегут с фронта, мяса не хватает. Сейчас, как мы уже предполагали, мобилизация, весенний призыв и новая мобилизация, которая ни разу не останавливалась, будет усиливаться. И сейчас, ну, мы будем наблюдать погружение фашистской России в ее, вернее, ее открытие ее лица настоящего, того его ужасного лика, который мы, чеченцы, много лет в лицо смотрели, вот этому ужасному Фредди Крюгеру, про Патрушеву, русскому Фредди Крюгеру, вот этому отвратительному, ужасному лику, которое закрывала маска какого-то там демократа, человека, там, Путина, Патрушева, каких-то цивилизованных людей и так далее. Нет, мы, чеченцы, вам говорили, что это людоеды. Мы говорили, что это абсолютное беспримесное зло, абсолютнейшее просто, беспримеснейшее просто, чистейшее просто зло, которое есть на этой земле. Нам не верили, нам говорили, нас называли этим злом. Нас, людей, которые попали под каток этого зла, русские называли нас злом. Мы их, и в том числе русских, предупреждали. Но они не верили в это. Теперь весь мир и русские вы, которые делали вид, что не верите, или же вас это устраивало, вы увидите это истинное лицо вашей власти, абсолютное беспримесного зла, абсолютного бесовщины, дьявольщины. Если мы, верующие люди, знаем, что есть как Бог на земле, так есть и дьявольщина на земле. Так вот, вот эта дьявольщина, это ваша русская власть, русские. Я вас всех поздравляю с этим, если вы еще этого не понимали. Лубянка, Кремль, это и есть абсолютнейшее, страшное зло, которое есть на этой земле. И вы сейчас все это будете видеть своими глазами, это созерцать. Причем, к большому сожалению, вы будете терять свои жизни под ударами вот этого зла. Так, давайте дальше. Франция тоже, говорит, ждет теракты. Вполне возможно, что эти террористические акты начнутся и тут в Европе. Это будет очень удобно еще прикрыться Путину и Патрушеву, сказать, что это как бы мы едины в борьбе с терроризмом, мы должны объединиться в борьбе с терроризмом и так далее, и так далее. Но почему-то в борьбе с терроризмом Путин с Патрушевым и московская полиция подмосковная 1,5 часа 4 человека, которых, когда задержали, тряслись, как осиновые листочки, которые не говорят на русском, которые абсолютно не подготовлены. Да, могли они зайти, вот так людей, для этого не нужно особой подготовки, для этого достаточно быть просто зверем внутри, животным, без каких-либо человеческих рамок. Таких они, в принципе, могут найти в интернете, тут у них работают люди в этом направлении. Но то, что их выпустили, отпустили, дали им совершить это все, конечно же, за этим полностью контролировалось, управлялось. Все это делалось российскими спецслужбами и российским государством. И это без сомнения государственный терроризм. И вот эти задержанные, являются ли они предполагаемыми инструментами в этом исполнении, это еще нам предстоит всем узнать. Всем нам предстоит это узнать. И, конечно же, в Европе могут, да, начать террористические акты делать, чтобы сказать, что вот мы вместе страдаем, давайте вместе бороться с терроризмом и так далее, и так далее. Ну, посмотрим. Будем держать руку на пульсе и наблюдать за этим. Потому что и Россия неоднократно здесь, в Европе, проводила эти террористические акты. И, вероятно, проведет еще, если у нее это получится. Так, друзья, я смотрю много комментариев. Нас сейчас смотрит 2500, чуть больше тысяч.
Друзья, ставьте лайки, распространяйте ссылку на наш стрим, а пусть больше людей узнает правду. Так, 4 таджика нагнули всю Москву и всю хваленое ФСБ. Ну, не совсем, конечно, это так, но выглядит это именно так, да. Хорошо свои деньги отрабатываешь. Ты доволен, да? Ну да, у меня получается. Спасибо. Валейкум салам. Да, только деньги не платят, а так, да, я ислам дался. Спасибо за подарки, друзья. А, Это к тому, что не платят. Вот как раз это есть то, что платят. Да. Это донаты, которые мне присылают мои подписчики. Так. На Макрона, говорят, покушение было. Что-то не слышал. Путин террорист номер 1. Русским плевать на все эти жертвы, даже если сам Путин лично будет их расстреливать. Вон каждый день в Украине убивают людей, а русские спокойно ходят на концерты. Ну, это сейчас пока это продолжается. Ну, по всей видимости, по сценарию это должно быть усиливаться. Должны быть еще террористические акты. Будем наблюдать, посмотрим. Может, по какой-то причине это все будет прекращено. Может быть, волнение в России, российского народа, русского народа приведет их поменять планы, потому что они тоже наблюдают, смотрят и так далее. Но если русский народ, российский народ будет молчать, как он молчит, то это будет продолжаться. Так, это будет продолжаться. Спасибо, Ислам. Спасибо. Так, прошу вас не путать русских и федерастов, говорит. Если бы была бы, Иван, федерация, можно было бы их называть федерастами и федералами. Но нету никакой ни федерации, ни федерастов. А есть только русский империализм. К большому сожалению, Иван, к большому сожалению. А то, что они называют федерацией, это тоже обман. Нету никакой федерации. Никогда не было на России федерации. Они всегда маскировали свою империю под федерацию. Так, ассаламу алейкум. Всем, да, Аслан, ты прав. Я чечен, живу среди русских. Если честно, русские богатыри перевелись, слава, они остались там сказки. А вот про Кавказ мудаков совсем другой разговор. Алейкум салам. Да, кавказцы тоже, я тебе скажу, не очень себя, конечно, ведут, но такая вот ситуация. Мы вот все пришли к этому, к чему пришли, да. Звяда Гамсахурдия, Джахар Дуда, Астам Асхада, Яндарбиева и еще 3 законных президентов убила эта проклятая Российская империя, спонсор терроризма на Кавказе. Да, не просто спонсор, является сама государство-террорист. Фашистская Россия является государством-террорист. Государством-террорист. То есть в 99 году Путин сделал теракт, а до этого террористы, сидя в лесу, обращаясь к русским, война придет в ваши дома, ждите. Но теракт сделал Путин в 99 году. Да, совершенно верно, Вась, абсолютно так. Война, когда они говорили, придет в ваши дома, она приходила в виде бойцов Шамиля Басаева или Салмана Радуева в Дагестане там, или в Буйнакске и так далее. Буйнакске или в Буденновске и так далее. Поэтому, да, и вот под этот шумок ваша Федеральная служба безопасности, которая в первую войну себя так не вела, между прочим, а вот во вторую войну и даже перед началом второй войны уже тогда откровенно просто начали. В первую войну тоже захваты были, захватывались, вертолеты захватывались, и этот вертолет должен был сесть на территории
нашей республики. И тогда Джохар Дудаев сказал: мы расстреляем этот вертолет вместе с этим террористами. И они бросили вертолет там где-то, сели и сбежали. И не попались нам в плен. Но оказались ваши родные. Свои, так сказать, оказались, свои. Поэтому, да, конечно, это делала Россия, это делают ваши спецслужбы. Если вы не являетесь сотрудником спецслужб, которые прикрывают свое родное учреждение, то вам лучше поверить в то, что я вам говорю, потому что я это не выдуманные факты говорю, а факты, которые имеют железобетонные доказательства на огромное количество террористических актов. Причем я хочу сказать, что да, использовались и чеченцы, и кавказцы, разные другие люди, которые совершали эти террористические акты. Но эти люди делали это по заданию, часто даже не зная, что их это подбивает, заказывает. Это именно ФСБ, именно ФСК, это даже было еще до начала Первой русско-чеченской войны. Ну, как-то так, Леон, как-то так. Поэтому это все, если вы на самом деле русские, если вы на самом деле думаете о своей безопасности, то, по крайней мере, вам нет смысла так явно отрицать человека, который имеет огромное количество и фактов, и доказательств, и не просто так вот сидит и вам рассказывает это. По крайней мере, хоть если вы сами не являетесь сотрудником там, ФСБ или же там каких-нибудь там их спецслужб каких-нибудь, которые занимаются вот этими деяниями, то как минимум вы должны подумать, что а вдруг это может быть хотя бы 1% то, что он говорит, это может быть правдой. Понимаете? Это очень-очень важно. От этого зависит не только жизнь и судьба вас, ваших детей, ваших женщин, ваших стариков. Вот от чего это зависит. Вы это должны знать. Понимаете? Вы погружаетесь в хаос. Россия погружается в черные времена. Очень темные, страшные времена погружается. Понимаете? При всем при этом будет показываться, что все хорошо, концерты, поет шаман, там Киркоров, там 3-е, 10-е. А уже все, уже давно мы-то это лицо видели. Понимаете, вот это вашей власти, русское лицо, русизма, как его особо человека ненавистнической идеологии русизма. Мы видели это лицо, впритык, в упор видели. Мы 30% своего населения потеряли, видя это лицо, осознавая, кто вы и что вы. И вы думаете, я человек 40 лет, например, имея хорошую там, возможность работать, зарабатывать, жить в Москве, я просто так все это бросил и занялся абсолютно смертельным для тех, кто остался, бывших моих родственников, там, для себя, тут, для других всех своих. Что вы думаете, мне делать нечего? Или мне платят американцы какие-то деньги? Или же нет, абсолютно нет. Абсолютно. Просто я понял, что против вас нужно что-то делать. Вот против вот этого абсолютного зла, вот беспримесной, абсолютно людоедской политики Лубянки и Кремля. Да, может быть, ценой своей жизни я должен донести до людей. В первую очередь меня беспокоят мои чеченцы, понимаете? Мои чеченцы меня беспокоят. Те, кого вы убили 300 тысяч, все граждане моей страны, и русские, и армяне, все наши граждане, которых вы убили, чтобы понесли ответственность. И те, которые сейчас находятся у вас в заложниках под видом расцветающей, цветущей там какой-то Чечни. Поэтому я думаю, для любого адекватного человека, как минимум, даже если мои слова где-то, где я там задеваю там русских, там еще что-то, как минимум вы должны задуматься, что, может быть, хоть только есть правда в том, что этот чеченец, рискуя всем, вы мне тут пишете, мне губы вы отрежете, мне там нос отрежете, как этому ухо отрезали, что, все, вы это сделаете. Я знаю, что вы это сделаете. Я более того, я говорю, это туфта, это мелочь. То, что вы сейчас этими сделали с подозреваемыми, этими террористами.
инструментами. Это не просто террористы, если они террористы. Я их называю предполагаемые инструменты государственного терроризма. Это инструменты ФСБшно-российского, русского терроризма, который произошел в Крокус-Сити-Холл. Вы думаете, мне, образованному человеку, который понимает, что у меня есть статьи, которые на меня уже куча возбудит, мне это просто делать нечего? Нет, мне есть что делать. У меня куча своих проблем, своих дел, и я молодой, полон сил человек, который хотел бы заниматься совсем другим делом. Но я вынужден этим заниматься, потому что больше я не вижу возможности, как с этим бороться. Только информировать, только доносить. А я знаю, я имею огромный массив информации о ваших преступлениях, о ваших русских преступлениях. Понимаете? Как-то так, друзья. Спасибо за подарки, Ислам. Спасибо. Большое спасибо за подарки. Давайте я почитаю еще ваши комментарии, друзья. Еще сколько мы в эфире? 45 минут. Ну, еще часик посидим. И пообщаемся. Мы и находимся на передовой. Абсолютно, сенсей. Если кто-то считает, что кто-то находится на фронте, и он какую-то там войну ведет, а мы тут занимаемся там чем-то безопасным, то поверьте, на войне вы можете одеть маску, вы можете иметь позывной, и вас могут не найти. Я говорю это открыто. И я говорю, а знаете, что для КГБ, СССР и для ФСБ страшнее пуль слова правды. Так было всегда. Потому что на пули они бросают вот это безвольное, абсолютно аморфное вот это население, которое собирает там, вплоть потом будут за бутылку водки уже, за бесплатно, давай, стакан тебе, 100 грамм боевых и пошел, короче. Вот так вас будут посылать русские. Так было в вашей истории, и к этому вы возвращаетесь. К большому сожалению, мой народ у вас в заложниках. Если бы его не было бы у вас в заложниках, возможно, вы бы меня не увидели бы. Я бы занимался какими-нибудь своими юридическими делами и так далее. Как-то так, друзья, как-то так. Кавказцы особо не отличаются от русских. Сталкер, некоторые кавказцы, особенно дагестанцы в последнее время, ведут себя там как такие отмороженные патриоты такие, турбобыдло такое. Это, к большому сожалению, я реально сожалею о том, потому что это наши соседи, и так стыдно смотреть на этих людей, которые превращаются просто в какую-то биомассу, которые когда-то были с честью, с достоинством люди. Это я тебе сегодня звонил. Мы с тобой то, что разговаривали, ты говоришь, ага, понял, Баркал дал совет. Цавишон, штиль, цавишон. Аслан, брат, мы с тобой. Макс, дуже дякую. Смешно смотреть на этого. Так, понятно. Тогда тебе нужно в другом месте, Деон, побыть. А не на нашем канале, друзья, не на нашем канале. На нашем канале вы услышите суровую правду. Жесткую, но суровую правду. Здесь смешного ничего нет. Хотя мы, конечно, имеем чувство юмора, мы и смеемся, и тут подначиваем друг друга даже, и относимся очень даже хорошо к некоторым вещам, да. Баркал, Ислам, Баркал. Я с Кубани, знаю, что такое геноцид казаков. Просто иногда пробую разобраться в правде. Я вам лично верю. Вася, спасибо. Это, Вась, я живу в Германии. Я, в принципе, под эти репрессии, если просто замолчу и исчезну, не попаду. Понимаете? Под то, что вам сейчас грозит в России. То, что было с казаками, я вам скажу, Вась, это можно сравнить то, что было с чеченцами. Вот на России то, что было с казаками, когда трупы казаков
текли вот по реке, что османская тогда, турецкая вот эта империя высказывала протест, потому что трупы, вот уже экологическая катастрофа была, убивали людей, женщин, детей, тысячами, десятками, сотнями тысяч, понимаете? Вот какие вот ужасы были, понимаете? И вы должны в это поверить, если вы хотите выжить, понимаете? Это просто элементарная логика, инстинкт самосохранения человека. Вы должны критически относиться к тому, что происходит. Я не придумываю, чтобы вас запугать россиян там, или обвинить Путина. Да Путина клейма ставить негде. А на Путине, на Патрушеве клейма просто ставить негде. Это убийцы. Мы, чеченцы, тома имеем, огромные просто гигабайты информации на преступлениях, которые совершала фашистская Россия против нас. Нам доказывать, что это такое, не нужно. Миру мы уже сейчас будет суд, мы все подготовим, у нас все готово и все будет. Сейчас вы находитесь просто в угрозе, под реальным дамокловым мечом вы находитесь. Понимаете? Вот что грозит. Так. В 99 году расстрел парламента в Армении тоже дело рук РФ. Арсен Хачатурян. Хотя, может быть, я просто, Арсен, в эти дела особо не вникал, не знаю то, что там было в Армении. Ну, абсолютно допускаю, почему нет. Россия всегда лезла и в Армению, и в Азербайджан, и этот конфликт Нагорный Карабах, там, это все делалось для того, чтобы никогда люди не жили спокойно на этой земле. Вот они, чтобы не могли нормально сосуществовать. Да, вполне допускаю. Просто деталей не знаю, поэтому утверждать не буду. А так, на это на них похоже, скажем так. Я перемотаю, друзья. Ассаламу алейкум. Хочу Аслан Хамашур. Валейкум. Я видел это злодеяние и пытки на террориста. Так я скажу свое мнение. Пусть Аллах уничтожит эту Россию вместе. По мне не жалко народ. Понятно, валейкум, научиболь. Аслан, брат, можешь рассказать свое мнение Ахмад Хаджи Кадыров. Ты считаешь его героем чеченского народа? Нет, конечно, но это сейчас обсуждать, это не та тема, которую мне человек с палестинским флагом хочет переключить. Мне это не интересно. Кадыров Ахмад предатель навеки вечный чеченского народа. Это не то, что я сказал и так будет. Это чеченский народ поставил ему эту точку. Это навсегда так будет. Поэтому больше этого обсуждать я не буду. Мы сейчас обсуждаем совсем другие вещи, друзья. Когда русским говорят, что хотелось бы, чтобы Чечня наша была свободная, без Кадырова, то они сразу ответ: люди стали жить лучше, бизнес процветает, из-за этого он и у власти. Филинасати. Да, именно так. Мне русские говорили, когда я говорил, вот вы нас убиваете, говорят, ну если вам дать свободу, вы же друг друга поубиваете. То есть русские нас бомбили, сжигали наших женщин, детей, стариков. На всей республике устроили концентрационные лагеря, которых пытали нас, убивали. Потому что из милосердия, из гуманистических соображений, чтобы мы друг друга не убивали, они нас просто напалмом просто сжигали, просто фосфором, напалмом уничтожали все. Это просто у них такой вид гуманизма такой есть. Да, они так говорят. Но еще я хотел бы заметить, что нету проблемы в одном Кадырове. Мы это точно должны усвоить, потому что здесь есть разные деятели, которые хотят сместить Кадырова, но остаться частью России. Кадыров – это плоть от плоти России. Кадыров – это агент ФСБ. И папа, и вот этот сыночек. Поэтому дело не в одном Кадырове или там каком-нибудь Алханове или в каком-нибудь там Алаудинове. Нет. Дело в системе фашистской Российской империи, которая пришла оккупировать нашу страну. Русистская, человеконенавистническая идеология, русизм, которая исповедуется большей частью России, империализм,
под названием особая форма империализма, русского империализма, русизм, она вот является главной причиной как Украины, Грузии, так и нас. И всех, кто живет и находится вокруг, и до кого может достать эта страна, у которой нигде не заканчиваются границы, как нам рассказывает террорист и подонок Путин. Так что мы всегда должны говорить не Кадыров, а Россия. Россия является оккупантом, Россия является империей, которая убила. Кадыров является лишь таким же инструментом в руках вот этих государственных террористов, как много этих инструментов уже побывало в этих руках. Насчет Бурятии, бурятского, на что скажете? Спрашивает меня чеченец. То же самое я могу сказать. Буряты должны жить свободно, как и якуты должны жить свободно. Понимаете? Но им не дают жить. Под каждый народ у России есть специальные свои технологии. Есть коллаборанты из этих народов, которые помогают русским уничтожать свой народ, лишать его идентичности, лишать его своего языка. Это главный признак идентичности. И очень много, да, ведется в этом направлении работы. И я очень надеюсь, потому что буряты всегда имели свою особенность в борьбе, там, стремлении защитить, там, сохранить свое что-то. И больше всего у них это удавалось, такое, русификации подавалось, долго не подавались буряты в определенной степени. Хотя их и спаивали, и там много чего с ними вытворяли. И наркотические там были очень большие проблемы. Я хочу сказать, что все народы должны прийти к самосознанию. Понимаете? Самоидентификации должны прийти все народы. И буряты должны прийти. И мы, чеченцы, готовы помогать каждому из вас. Но мы должны очиститься от КГБшной вот этой агентуры внутри нас, которая очень хорошо мимикрирует и находится среди нас, и бывает таким патриотом, что патриоту может показаться, что он вовсе и не патриот по сравнению вот с этим агентом, симулякром, который из нашего народа, говорящий на нашем языке. И мы, чеченцы, имеем колоссальный опыт в этом. И мы готовы со всеми взаимодействовать, со всеми. Абсолютно. Делиться опытом, подсказывать свое мнение, там, проводить круглые столы. Мы этим занимаемся. Но мы не россияне, в отличие от бурятов, якутов. Ну и еще есть очень интересный момент. И буряты, и якуты, и татары. Мы, чеченцы, как народ, вышли после развала Советского Союза, объявили о своем государственном суверенитете и просуществовали, выбрали президента, парламента, сражались там против фашистской России. В отличие от народов, которые согласились остаться частью Российской Федерации, подписали так называемый вот этот федеративный договор еще в 91-92 годах. Но Российская Федерация, она не настоящая, она нелегитимна, будет правильно сказать. И все народы имеют право без разрешения от федерального центра у Москвы, спрашивая, уходить и объявлять о своей независимости. Поэтому и буряты, и якуты, и все народы, и в том числе русские, проживающие на Дальнем Востоке, которые получают только крохи со стола, с Москвы, который там распределяет центр бюджеты, имеют право объявить о своем суверенитете и идти к этому. Для этого нужно вести активную работу среди бурят, среди якутов, среди татар, среди всех народов, потому что мы подходим к той черте, когда Россия погружается в хаос, в темные времена погружается Россия. Мы видели отрезанное ухо, это тот, кто не верил еще, не знает, с чем имеет дело. Вот вам как пример. Отрезанное ухо, выколотый, выбитый глаз, выколотый однозначно, наверное, выколотый глаз. Ну что там, ну все вот эти избиения, пытки, которые творят над этими людьми, снимают штаны, унижение, ну какой бы он ни был, там, я не знаю, маньяк, Чикатило, но это же не уважать себя, снимать штаны человека, там,
насиловать его, отрезать ему там по фаланге пальцев, там, если я про другие случаи, если говорю. Но это говорит о лице вот этой власти. Понимаете? Вот о чем речь. И мы должны понимать, и все народы должны понимать, что нам нужно, вам нужно. У нас есть свое государство, у нас есть свой президиум правительства, правительство в экзиле в лице Аяда Идигова, там, Аллы Дудаевой, вдовы президента Джохара Дудаева. Там еще у нас есть все ветви власти, несмотря на все трудности, которые нас постигла, на наш народ, наша власть, мы сохранились тяжелыми, то есть невероятными усилиями все это происходило. Сейчас восстанавливаемся, занимаемся вот тем, чем я сейчас занимаюсь. Я консолидирую чеченские силы, занимаюсь просветительством и готов взаимодействовать с любыми представителями России, которые готовы говорить о своем суверенитете, о своей свободе. Не симулякры, а настоящие, которые готовы со своим народом работать, готовы с ними взаимодействовать. Мы работаем, сотрудничаем с грузинами, с черкесами, не россиянами, которые находятся там за пределами России, как иностранные граждане, пострадавшие от России. Но мы готовы с Украиной взаимодействовать. Правда, Украина сейчас ведет очень неправильную политику по отношению к чеченцам. Ну, такую, скажем так, больше такую на российскую похожую политику в отношении чеченцев ведет. Она манипуляциями занимается, фальсификациями занимается некоторые представители украинской власти. И откровенной ненавистью к чеченцам испытывают. Видимо, потому что они принимали участие в геноциде чеченского народа. СБУ украинская, военные какие-нибудь принимали участие в геноциде чеченского народа. И, видимо, они заинтересованы, чтобы настоящие чеченские силы отодвинуть. И, большому сожалению, наши бойцы, которые находятся в Украине, которые как бы вне политики заявляют, это их, конечно, право, это их позиция, но они могли бы тоже чуть-чуть активнее себя проявить, или хотя бы, по крайней мере, те симулякры, которые затягивает Украина под видом Закаева, там вот этих деятелей, которые не представляют чеченский народ, абсолютно нелегитимны и самозваны, хотя бы наши чеченские бойцы, которые там есть, сделали конференцию и сказали бы, Ахмед Закаев никакого отношения к нам не имеет. Но до сих пор они этого не сделали. Поэтому одних украинских представителей власти я винить не могу, потому что вижу, что здесь не все так просто и однозначно. Но вот такая вот у нас позиция, друзья. Ко всем народам, которые хотят свободы и независимости. Ты таджик? Говорит, нет, я чеченец, я не таджик. Ну, я большим уважением отношусь к таджикам, и ко всем нациям, которые сейчас вы в вашей фашистской России начинаете преследовать. Есть вещь, что настоящие стрелки после расстрела скрылись в толпе этих таджиков, попросили отогнать машину за бабки. Чеченский сионист, конечно же, это тоже не исключается. Это тоже не исключает. Даже если это произошло, они тоже являются инструментами, как я предполагаю. Но вполне возможно, мы пока их не обвиняем ни в коем случае. Но вот то, что там, например, в этом экспо была фотография вот этого одного из этих предполагаемых террористов, это тоже может указывать, что они где-то там ошивались, каким-то боком они там были.
Видели, да, эту фотографию? Она тоже не случайна. 100% это не случайная фотография. Какой-то там фотограф случайно вот этого террориста, а потом он его вспомнил резко, и вот так выяснилось. И что вот этих людей подгоняли под это. Насколько они, нажимали ли они на курок, или просто перегоняли машину, или же там они какую-то другую работу проводили, или просто там ходили там разведывательные действия. Это тоже очень... Вы попадаете, да, если просто вам достаточно, вам дают задание и разведай там, как он расположен, где там охрана, там третье, десятое. Вот вы походили, на все камеры попали, после этого произошел террористический акт, вы не знали, что будет террористический акт, вы много чего не знали, например. Но просто вы какое-то участие приняли. Все, достаточно, вы уже в материалах дела, и все, и вы уже уехали на пожизненно. Ну, если эти ребята еще выживут, потому что их, наверное, пытают так, мы заметили, ни одного слова не сказали, процесс закрыт. Тоже, да, очень интересно получается. Как только задерживают людей, сразу же их допрашивают, и они начинают давать показания. Зачем им давать показания? Зачем им начать говорить? Причем задаются вопросы, если вы обратили внимание, где ты получал прописку? Ну, вопрос такой, где ты получал прописку? Человек в реанимации, нам показывают кусок какой-то, и речь идет о его регистрации где-то. Ну, какое отношение имеет регистрация вот к данному сейчас моменту? Потом достаточно было просто, если их задержали, показать просто, обычно как они делают, просто показать картинку. Ведь если, или даже вообще картинку не показать, не нужно сразу говорить, кого задержали, как задержали. Потому что если есть сообщники, они же скроются. Понимаете? Поэтому это все говорит о том, что, конечно же, государство, российское государство, фашистское российское государство абсолютно точно контролировало. Я не знаю, насколько эти ребята замешаны в этом деле, насколько они принимали в этом участие. Но то, что за этим стоит, координировало, контролировало, управляло российское государство, а в российском государстве, российское государство это есть ФСБ. Субстанция российского государства это есть террористическое учреждение ФСБ. Это всем известно. И все, что там происходит, ими контролируется. Ну вот большое, громкое. Поэтому эти вещи, и когда сейчас происходит суд, ни одного слова не говорят, ничего не говорят, абсолютно неадекватные люди, запытаны, один вообще на коляске привезли, человек, который вообще не молчит, ничего не говорит. Ну, это смешно просто. Это просто смешно. Не виноваты вы, и сразу засекречивается. А что тут засекречивать? Давайте, раз уже с первого дня вы нам показывали, как вы там ухо отрезали, на колени ставили, все, третье, десятое, там видеосъемка закрытыми лицами там нам показывают и так далее. Ну, давайте сразу открытый процесс. Что нам стесняться? Чего ж бояться? Давайте открыто. Если вы в первые дни показали этих террористов, их сообщники сразу же спрятались. Моментально. Значит, уже этого они не боялись, значит, если, чтобы спрятались сообщники. Тогда давайте открытый процесс. Нет, процесса открытого не будет. Все будет делаться так, чтобы все запутать. Потому что за этим стоит террористическое учреждение ФСБ. И лично Путин с Патрушевым за этим стоят. Я в этом убежден на 100%. Это единственное, в чем я так сильно убежден. Понимаете? Давайте еще ваши комментарии, друзья. Нас сейчас смотрят более 4000 человек. Друзья, распространяйте ссылку на наш стрим. Давайте, пусть больше людей узнает правду. Надо быть, приветствую, Леонид, надо быть последователем до конца, логично. Конечно, конечно. Последовательности там нет, там пытаются. И еще, сразу же Путин заявляет о 4 человеках. Как? Как? Следствие еще полностью не завершено, ничего еще не установлено. Сутки прошли, даже 19 часов прошло, как Путин объявился. Сразу говорит, 4 человека. Все, он определяет, что только 4. Это уже наталкивает на мысль, что там может быть больше 4. А я уверен, что там было больше, чем 4 человека. Причем эти 4 вообще могли быть там непосредственно не стрелять. Где-то там как
Мне тут пишут, машину перегоняли, еще что-то делали, третье, там, оружие подносили, еще что-то могли сделать. Вполне возможно. Но то, что сразу Путин объявляет, там, 4 человека, откуда ты так знаешь? Откуда ты так сразу знаешь? Огромное здание, то все разбежались, ведет следствие. Одна женщина говорит, 5-6 я видела человек. Другой мужчина говорит, я их до 20 видел. Он там видел, там. Мы видим одна вместе, вот они тут стреляют, и там тоже слышны выстрелы на разных видео. Значит, кроме этих 4, или там хлопушка взрывается, или там еще что-то происходит. Поэтому очень много таких вещей. Ирина, речь идет не о том, что в ТикТоке сейчас нас смотрит 51 человек, а в YouTube у нас тоже вещается стрим, и здесь идет сейчас 3560 человек нас смотрят. Я об этом говорил. Спасибо, что вы разоблачили меня и быстренько поправили. Это было очень правильно с вашей стороны, разоблачить преступника. У нас сейчас в данный момент идет в YouTube идет стрим. Так. Так, друзья. А то, что арестован 11, не забыли. Ну вот 11, да, но эти 11 человек тоже нам никого не показали. Кто они были, где они были, непонятно. Слушаю вас с интересом. Договорились, Ирина. Хорошо. Я, друзья, перемотаю, потому что много комментариев. Давайте самый низу иду. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Адыгея Черкес. Почему висит флаг США? Потому что, смотри прямо, как в том анекдоте. Я тебе отвечу, потому что мы говорим сейчас о других вещах, а флаг США вам нигде не мешает, Леон. Никуда вам не упирается, Леон. Я думаю, что эти 4 человек, так Ливан говорит Кочарава, пассивные участники, полезные идиоты этой акции. И активные это Путин и ФСБ. Да, вполне возможно, Ливан, вполне возможно. Забаньте, говорит, 20-рублевого бота, прошу, мистер Фриман. Почему 20 рублев? Они до сих пор по 15 рублей получали. Чего это? У них поднялась? Так, давай я ну ладно, пойду вам навстречу. Пойду вам навстречу. Нету больше. Где была служба безопасности? Да не только служба безопасности, там неподалеку, но вообще 1,5 часа ОМОН ехал. ОМОН там, СОБР, кто у них там. Ну это смешно просто. Ну так не бывает. Не бывает такого. Ну нельзя так сделать, чтобы... Это была спланированная акция российских спецслужб. Это государственный терроризм. Это терроризм. Русские взрывают русских, расстреливают русских. Это нужно четко уяснить, это четко нужно понять. Не нужно больше отмазываться. Отмазываться это опасно для жизни, понимаете, для вашей жизни и безопасности. Отмазывать их. Делер салам Маша Тамерлан. Ой, Маш. Самира Багирова одобряет отрезанное ухо. Ну, это такая русская женщина, которой нравится подозреваемому, когда отрезают ухо. Ну что ж, может произойти, что и вы можете оказаться в роли вот этих таджиков. Недостойной жизни, кто убивает людей. Алена, я полностью с вами согласен. Если убивают невинных людей, эти люди недостойны. Жить на свободе, изолировать их нужно. Я против смертной казни вообще, но я вам могу сказать, Ален, Россия, подавляющее большинство людей, все силовики, это у вас садисты и убийцы. Поэтому их всех нужно изолировать в срочном порядке. Это фашня самой высшей пробы.
Как думаете, когда наступят перемены в Чечне, да и в России? Я думаю, когда Россия покинет нашу страну, тогда у нас наступят перемены. Когда в России они произойдут, я не знаю. Когда русский народ осознает, что он просто, его истребляют, его уничтожают. Понимаете? Страх приводит человека в ступор. Роботы перестают думать, логически мыслить. Да, Леон, для этого сейчас и загоняют русских. И я полагаю, у меня нету, как в прошлый раз, инсайдерская информация от Соединенных Штатов. Я полагаю, что теракты будут еще усугубляться. Еще будут, это все будет продолжаться. Почему, думаешь, выбрали именно таджиков? Ну, выбрали кого, видимо, попался, но и нужны были вот именно Средней Азии или там с Центральной Азии, как мне тут писали, не знаю, людей, которых можно, во-первых, пристегнуть ИГИЛ, и, во-вторых, зачистка всех мигрантов. Всех мигрантов, нужны люди на фронт. Самая большая статья, самая распространенная сейчас статья, это дезертирство в российской армии. Все бегут с российской армии, понимают, что неприступную украинскую вот эту железобетонную стену пробить невозможно. Оружие в Украине, как бы там ни жаловались, что все плохо и так далее, заводится днем и ночью. Заводы по производству оружия открываются на территории Украины. Западные заводы, английские, там, французские, немецкие и так далее. Поэтому шансов победить Украину нету никаких у России. И люди, которые находятся на передке, на фронте, которые каждый день теряют своих товарищей, понимают и бегут, и правильно делают. Я 2 года твержу вот этим русским: бегите с этой войны, спасайтесь. Вы не можете победить. Даже вот этим фашистам, которые за деньги пошли убивать людей, я их предупреждаю и призывал на протяжении вот этих 2 лет. С первых дней призывал. Не победите вы в этой войне, бегите с этой войны, это не ваша война. Вы просто станете мясом. Один день прожить Путину, Патрушеву, вот на своем золотом унитазе отсидеть, каждый божий день Россия теряет 1000 убитых и раненых, каждый божий день. Для Путина, для Патрушева это нормальное, естественное состояние. Они в этой ситуации чувствуют себя, наоборот, более уверенными. Сейчас с миром и с возможностью украинцев большие проблемы у Путина с Патрушевым, им приходится в бункере прятаться. Понимаете? А этих бункеров он себе уже понастроил, все у него подготовлено, 3-е, 10-е. Это не значит, что он избежит. Не избежит он наказания, он будет наказан. Но для того, чтобы вы, народ, не восстал против него, потому что на территорию России заходить никто не будет, по крайней мере, пока. Понимаете? Потому что заходить на территорию страны, у которой есть ядерное оружие, это никто рисковать не будет. Это никому не нужно. Никому не жалко каждый день гибнущих тысячи россиян. Понимаете? Никому не жалко. Ну, гибнут и гибнут. Ну, посылают же, идут же. И значит, они сами заслужили то, что они делают. И вот внутри может это все начаться. И для того, чтобы русские, которые бегут с фронта, понимают, что они не могут там сделать, они будут возвращаться. Это, во-первых, мотивированные русские. Во-вторых, они с боевым опытом. Понимаете, если у вас убили друга, просто тупо послав на бессмысленный вот этот мясной штурм, то вы очень мотивированы на свою власть, отомстить этой власти. И когда вы оттуда бежали, вы становитесь вне закона. Понимаете, вас уже эта власть преследует. И вы еще больше мотивированы, чтобы что-то сделать. Вы же не хотите попасть в тюрьму за то, что просто захотели выжить. И для того, чтобы вот этих людей сейчас расстреливать, будет отмена моратория на смертную казнь. Видите, уже заговорили, уже конституционный судья заговорил. Я об этом несколько лет говорю, что будет отмена моратория на смертную казнь. Но для этого нужно потрясение, мощное такое потрясение, чтобы русские были в ужасе.
А русские в ужасе были в 99-м году, я хорошо помню это время, когда русские каждые 3-4 дня взрывался один дом. В Буйнакске взорвали, Дагестан, Россия. 2 в Москве взорвали. Потом в Волгодонске взорвали, в 16 километрах от самой большой европейской, российской атомной электростанции, Ростовской атомной электростанции. Чтобы Запад припугнуть. Смотрите, террористы взрывают рядом с атомными электростанциями. Мы это чечены, мы должны чеченов сейчас быстренько наказать. Чтобы Запад, Европа, беспринципная в некоторых случаях, бесхребетная, проститутка, извините меня, Европа, которая согласилась, ну ладно, мы тогда немножко озабочимся, вы там быстренько там уничтожьте чеченцев, этих террористов. Мы вообще не причастны были к этим взрывам. И в Рязани тогда поймали. Ну, ужас людей был доведен до такого состояния, что люди боялись всех и вся. Все чеченцы были под подозрением, всех чеченцев хватали, подкидывали наркотики, патроны, сажали, там, убивали и так далее, и так далее. Понимаете? Вот какая ситуация сейчас будет развиваться, по всей видимости. Если каких-то серьезных движений не будет происходить, если они увидят, что русские начинают осознавать, россияне в целом, а главные там русские, если бы вы знали, какие вы сильные, если бы вы знали, насколько вас они боятся, ваша власть, вот эта, которую вы трясетесь просто от произнесения ее слова просто про власть, про Путин. У вас просто поджилки трясутся. Если бы вы знали, как у них от вас трясутся, вы бы от гордыни умерли бы. Вы бы были бы в шоке от того, почему вы их так боялись. Понимаете? И если какое-то движение начнется, когда русские поймут, что нас убивают, вас убивают, понимаете? А меня убьют за то, что я вас предупреждаю, что убивают. А если я буду молчать, меня не убьют. Я в Германии. Понимаете? И я не враг. Хотя я никогда не буду частью России. Моя страна уйдет из России навеки вечные. Мы никогда не будем частью России. Но я не враг русским, которые не имперцы, не фашисты. Понимаете? Вот в чем дело. И это может быть, они отложат эту ситуацию. Может, заползут под корягу, как они любят. Сейчас уже ФСБ заползает под корягу. Везде они выпускают вот этих своих ГРУшников, военных. Раньше они тут королями, хозяевами были. А у них на подхвате эти были ГРУшники военные. Теперь опять они снова уходят в тень ФСБшники и выдвигают вот эту свою пехоту, мясо вот это ГРУшное, которая у них людей убивает. И скорее всего вот именно вот этом Крокус-Сити занималось это вот эти ГРУ. Разные там вагнеровцы, там какие-нибудь там Z-штормы, кто у них там, сколько их там. Так, Асан, я враг всем российским имперцам, пришедшим в мой дом. Правильно? А что нам еще делать, чеченский сионист? Что нам еще делать? Я чеченец, люблю Украину и украинцев, как своих родных и близких. Украинцы для меня ближе и роднее всех. Слава Украине! Героям слава, сталкер! Так. Почему Дагестан так приветствует? Так. Имперцы мои враги, все до одного-то. Ты призываешь гражданскую войну в России. Это нехорошо для тебя и для твоей страны. Это нехорошо и для тебя, это нехорошо и для тебя, и для твоей страны. Я призываю для того, чтобы гражданская война, это когда, например, русские будут воевать против русских. Если люди уходят против своей власти, это не гражданская война, это законное право всех народов, которое, кстати говоря, прописано в Российской Конституции. Каждый имеет право, чтобы его не убивали, право на жизнь есть, право на справедливые выборы есть. Заметьте, террористы напали, вот эти так называемые террористы, напали не до выборов,
Логично же было до выборов напасть и сорвать эти выборы и показать Путина нелегитимным. Если бы это делали украинцы, Запад, ИГИЛ, МИГИЛ, который, хочет навредить русским. Нет, дали добрать 8-7%, показать всему миру. Ходорковские, Навальнята, всех позвали имитировать, показать, что выборы есть, что вот люди приходят, якобы как бы протестуют, показать картинку, что есть. Все зафиксировалось. Русский народ поддерживает Путина, россияне за Путина, в Европе уходят российские посольства. Все нормально. Кстати, вот эти все ходорята, вот эти навальнята здесь, которые сидят, их тоже нужно обратно, руководство. Простые это полезные идиоты, которые используют. А вот руководство, конечно же, давно нужно отправить обратно туда, в Россию. И вот как только 87% Путин набрал, все утвердился, все, теперь легитимный президент еще на 6 лет. И вот вам, здравствуйте, теракт. А разве они не могли за месяц это сделать, раньше на месяц? Могли, конечно. Могли, но не сделали. Азан, ты не думаешь, что за этими войнами стоят хозяева денег, глобалисты? Нет, я не думаю, что обычно, знаете, на России у вас принято искать причины во всех виноваты. Но почему-то, когда спалились, это был Божий подарок для чеченцев, не для русских. Вам плевать на своих, как я уже понимаю. В 99 году, когда в Рязани Алексей Картофельников заходил к себе в дом и увидел, как заносят мешки с гексогеном в его подвал, и когда задержали с поличным 3 ФСБшников, а до того, как их задержали, местное рязанское ФСБ, МВД возбудили дело по факту терроризм, ФСБ возбудило по факту терроризм, провели анализ мешков, обнаружили гексоген, взрывчатку, настоящий детонатор, все как положено, 100% зафиксированный факт. И потом ловят ФСБшников. Этот момент был даром Божьим для чеченцев. Это наше спасение было. Мы тогда не до конца воспользовались этим шансом, я считаю. Нужно было, как я сейчас тут сижу, днем и ночью чеченцам твердить о том, кто это сделал. Мы сказали, это не мы, пошли в их черту. На нас уже напала Россия, и нам нужно было воевать. Нам уже не до этого было. Но можно было выделить 2-3 человека, которые днем и ночью вот этой темой занимались. Что случилось, то случилось. Но сейчас у нас есть доказательства того, что это были никакие не глобалисты, никакие не евреи, никакие не исламисты. Это были самые настоящие русские офицеры ГРУ и ФСБ, которых прикрыл лично русский Фредди Крюгер Николай Платонович Патрушев, который сказал, это были учения, там был сахар. Вот и все, и закончились все. И вот это Божий промысел, который сейчас дает мне уверенность в том, что это делает именно российские спецслужбы, потому что они делали и до этого, это был такой самый крупный и известный террористический акт, после которого вы пошли топить нас в крови. Причем не Путин с Патрушевым пошли, вы, русский народ, пошли нас топить. Вы знали, что вас взрывает ваша спецслужба, но вы пошли грабить и убивать чеченцев. Потому что вам плевать было на тех русских, которых взорвали в Москве, до этого в Волгодонске, до этого в Буйнакске и так далее. Извините, это правда, русские, это правда. И мы тогда кричали на весь мир, что мы не делали этого, пожалуйста, нас не убивайте. Вы нас затопили в крови. Как сейчас вот этих 4 таджиков вы заткнули кровью, одному ухо отрезали, в рот запихнули, глаз выкололи, запытали. Точно так же вы чеченский народ кровью харкаться, захлебываться заставили. И уже было не до этого. Весь мир отвернулся. И эта проститутка Европа отвернулась. Понимаете? Проститутка самая настоящая, которая потакала вот этим всем вашим путинским мерзавцам и подонкам. И, кстати говоря, Турция тоже туда же. Турция, я что, Европа скажу, чтобы вы не думали. Нет, такая же.
такая же проститутка и Турция была. Хотя турецкий народ очень много сделал для чеченцев, как и европейские народы, которые нас приняли, помогли и так далее. Я имею в виду про государственную вот эту систему, которая нас оставила один на один с людоедом. Как-то так, друзья. Так, друзья, мы уже почти 90 минут в эфире. Вы хотите сказать, что это сделали наши спецслужбы, чтобы мы обозлились на мусульман? Нет, это делается для того, не только, на мусульман вы и так злые всегда были, и вы их ненавидите, нас вы ненавидите лютой ненавистью. Это делается для того, чтобы вас запугать, понимаете? Вас запугать, привести вас в повиновение, как запуганных зайчиков, и послать на фронт. Понимаете, чтобы вы, во-первых, не поднялись против Путина, Патрушева, против ФСБ. Ну и, конечно же, нужно мясо. А мясо будут вот сейчас мигранты. Поэтому всех мигрантов я призываю как можно быстрее покинуть фашистскую Россию. Как можно быстрее. А всех призывного возраста мужчин в России, и чеченцев, и всех остальных, кто там проживает, прячьтесь. Либо оказывайте сопротивление, либо исчезайте. Я не знаю, что я уже много вас предупреждаю, еще до широкомасштабного вторжения фашистской России в Украину, я об этом предупреждал. Но вы не слышите, хотя есть кто мне говорит, что вот послушались, выехали там и так далее, и так далее. Но поэтому или сопротивляйтесь, или бегите. Сейчас одно из двух. Одно из двух. Как относится к черкесам? Как я могу относиться к своим братьям? Я так отношусь, как я должен относиться к своим братьям. Так, слава таджикам, пишет Максим. Но я думаю, эти таджики там постольку, поскольку эту роль играют. Они ни при чем. Это российские спецслужбы. Осознайте, люди, осознайте, что эти стрелки, которые стреляли, это ужасные кадры, которые мы видели. Женщин, детей, мужчин безоружных, абсолютно беззащитных людей, убитых, уже упавших, прям горло режут. Это делают, да, и делают вот эти выродки, которые абсолютно аморальные, циничные существа. Но их отправляет ваша власть, ваши спецслужбы туда. Запомните это. Здравствуйте, Астан. Как вы думаете, ФСБ ли это сделало? Я абсолютно убежден, что за этим стоит Путин, Патрушев и ФСБ. Это их метод, и так они существовали. И сейчас вас, русских, запугивают. Им нужно мясо на войну, это будут мигранты, мусульмане, и вы, конечно, русские, никуда вы не денетесь. Если вы думаете, там, мигранты, да, вы более привилегированы, вас боятся. Вас, это вы очень сильно боитесь, и вам даже смешна мысль, что вас они боятся. А на самом деле они вас боятся, вы даже не представляете, как сильно. И вас тоже будут отправлять. Ну, пока вот этих, самых незащищенных. Сперва вот этих турбопатриотов, дебилов за 200 тысяч, за 150 тысяч. Потом всех бомжей, всех вот этих алкашей со всей вокзалов, со всей России. Потом вот там обманным путем где-то нарушил из зоны вот этих зэков. Их тоже им предлагают. И теперь вот будут мигрантов туда засылать. Будут сразу печать ставить, россиянин пошел, и будут вас посылать. Это газ, плевать на все. Да, совершенно верно. И вы должны понять этого, русские, вас большинство. Я к чеченцам в первую очередь обращаюсь. Ну, чеченцы понимают, мы видели лицо вашей власти. Это вы не верили нам, что ваша власть, она там третья, десятая, там какая-то у вас великая империя, там в голове какой-то фантом вам изображают, что у вас какая-то великая империя. Вы никто в этой империи, вы рабы в этой империи, вы обслуживающий персонал.
Все. Главное это КГБшники. А эти КГБшники, они в основном русские, а их обслуживающие, их агентура всех национальностей, они не делятся. Чеченец, там, еврей, там у них есть, армяне есть. Там. Посмотрите, на телевидении посмотрите, вот там третий свет, без разницы. В основном, конечно, это костяк русские составляют этого всего. У них там всего, каждой твари по паре. А все остальное это биомусор, это никто. Никто, они вообще нас за людей не считают, понимаете? И вот сейчас они снимают свою маску. Ту маску, которую мы, чеченцы, давно уже они перед нами сняли, и мы знаем это. Вы просто нам не верили, украинцы нам не верили. Я 10 лет, за год до начала войны в Украине, я украинцам говорил, у вас начинается. Я в интернете еще в Москве, я работал, там, я им писал, говорил. Украинцы говорят, нет, мы же братья, там, нет, это другое. Чеченцы это другое, вы же мусульмане, там, у вас там радикальные, там, третье, десятое. Нет, я говорю, у нас не было никаких радикалов. Первый созыв парламента Чеченской Республики, посмотрите, у нас там русские сидели в первом созыве. Русские, наши грозненские там депутаты были. Разные национальные, ни одного бородатого не было, ни одного радикала не было. Нет, это все потом сотворяется, все это потом делается. Это все обман, большой-большой обман. Просто и из вас делают завтра, русские сделают, вон из вас уже воины Иисуса Христа, там ходит там один убийца чеченского народа, ходит тоже воины Иисуса Христа, там третий, все это будет. Нужно вам это? Нужно, ну, мое дело предупредить. Так, друзья, сколько мы уже в эфире? Мы 95 минут, можно уже заканчивать. Давайте уже будем закругляться. Сегодня стрим у нас получился очень эмоциональным, я вам скажу, потому что мне все хотелось вам сказать, быстрее все это высказать. Я очень переживаю за то, что происходит. И вот эти события, которые будут развиваться. И вообще не смотрите российскую пропаганду. Это вас убережет. Будьте осторожны с этой правой. Они так могут эту ложь преподносить, что ага, и у вас начинает закрадываться сомнение. Причем вам не прямо выкладывают, она по-разному, эта пропаганда рассчитана. Она много степеней имеет там. Для полных кретинов, для поменьше кретинов, там, ну, более-менее умненьких, там, даже для умных, там, и вот так далее, вот как сито такое разных размеров, вот эта пропаганда идет. И они делают так, что вы сами приходите к этой мысли, что вы сами, да, ну точно, да, точно, это же, и так далее. Но когда слишком много лжи, да, можно врать определенной части общества долгое время, можно врать всему обществу какое-то время. Но нельзя врать долгое время всему обществу постоянно. Нельзя. Рано или поздно ложь имеет свойство, она растворяется. Не может она существовать. Она не истина, она не правда. Соответственно, она в любом случае выйдет. Наружу правда выйдет. И многие из вас понимают, я знаю, что вы знаете, что вас, ваше ФСБ уничтожало. Не нужно даже смотреть на сегодняшние дни. Посмотрите вот эти потомки Андропова, Сталина, что делал Андропов и Сталин. И все будет ясно. Друзья, на этом я свой стрим заканчиваю. Я думаю, там парень, который отрезал ухо таджику, военный был, с нацистской нашивкой на плече, символ черное солнце. Они заранее знали, что террористы были не русские. Ну, это, может быть, я не знаю. Не знаю, справедливый человек, я не знаю. Ладно, друзья. Марнаш Обал, Дуэль Масейра, Аслан Дайлаевский, Застрим, Масяна Галичанский сионист. Давайте, друзья, на этом свой стрим я закончу. Все будет Ичкерия, Дайл Мула, все будет хорошо. Адикёй Маш Оль. Друзья, берегите себя. Завтра в это же время у нас будет очередной стрим, и давайте поговорим.
Завтра будет новый день, новая информация, и завтра обсудим. Всего хорошего, до свидания. Все будет ичкери. Адикюр Машойль.